блокада Ленинграда. Один лишь день, а сколько было их в жизни выживших тогда. Война, начавшись, охватила блокадой жителей Петра. Они боролись, не сдавались на милосердие врагов и днем и ночью громыхали. Взрывалось множество домов, и жизнь рвалась, как в шпульке нитка, и слезы лились, как река, когда ребенок малолетний терял родных, всех навсегда. Он написал на стенке углем: сегодня мама умерла. И дату тонкими перстами напишет он, как бы моля. Или рядом дом, в нем тоже горе. Осталась девочка одна, соседей всех поубивала. Она одна жива. Но город жив и в дни блокады, и будет жить он до тех пор, пока по Ладожской водичке дорога жизненных опор проходит путь в блокадный Питер, и люди ждут связи с землей. На нем работают те люди, что не боятся смерти бой, и люди с питерской блокады тех не забудут никогда, кто погибал, но не сдавался. Они в сердцах их навсегда.